Чиабатта с черными оливками. По мне, так это обычно наш хлеб или каравай с маслинами. Сегодня дети объявили о том, что будут ужин готовить сами. С меня чиабатта с черными оливками и сыром. Но сыр мы решили опустить, так как на ужин планировались и без того калорийные два вида пасты в томатах и карбонара. На полкило муки, ложка сухих дрожжей, 2 ложки сахара и в воде я развожу соль на 350 мг ложку соли. Месим около 15 минут и убираем на 40 минут в тепло. Формуем лепеху и вдавливаем маслины, смазывая руки маслом. При 250 градусах 25 минут и все довольны.